Я ее полюбил. Постепенно. И я не сразу ее полюбил. И я все больше для настроения. И я от скуки за ней ходил. И когда с ней вдвоем остался, и тогда не любил ее. И я все больше от любопытства подливал ей в стакан вино. Уже позже пришло волнение по прошествию нескольких дней. И я ее полюбил в воскресенье посреди городских огней. И тогда, попросив прощения безвозвратно и навсегда, в это самое воскресенье разлюбила меня она.